Привет! Сегодня хочу показать несколько идей, как сохранить продукты дольше, а некоторым из них и дать вторую жизнь. Например, панцирю от креветок или яичной скорлупе. Думаю, после этого видео вы станете значительно меньше выбрасывать продукты. Итак, начну. И сначала покажу один из вариантов применения обычной яичной скорлупы. Яичную скорлупу хорошо промываю и удаляю внутреннюю пленку. Внутрь каждой скорлупки кладу ватные диски. Это будут мои маленькие горшочки, в которых буду выращивать микрозелень. На ватные диски помещаю любые семена, у меня в данном случае редис. Хорошо увлажняю и емкость со скорлупками накрываю пищевой пленкой. Ставлю на хорошо освещенный подоконник. Через день-два появляются первые росточки. Пленку снимаю, и уже на 5-6 день микрозелень можно употреблять в пищу. Главное не забывать увлажнять каждый день. Для примера в конце видео покажу салат с микрозеленью. А вы знали, что из обычных панцирей от креветок можно сделать очень яркую и ароматную приправу? Для такой приправы с одного лимона снимаю цедру. Лимонную цедру и панцири от креветок подсушиваю в разогретой до 200 градусов духовке примерно 5-7 минут. Измельчать приправу буду в 2 этапа, так как и измельчитель, и кофемолка у меня не очень мощные. Сначала в измельчитель выкладываю панцири и цедру, добавляю к ним половинку листа нори. Далее выкладываю смесь в кофемолку, добавляю молотый имбирь и измельчаю уже до порошкообразного состояния. Эта яркая и ароматная приправа прекрасно подходит к гарнирам из овощей и круп, а также к салатам. Как я ее использую, обязательно покажу вам в ближайших видео. Когда мы готовим, часто остаются небольшие кусочки овощей, которые совсем не стоит выбрасывать. Например, из них может получиться прекрасный овощной бульон. Такие кусочки овощей прекрасно хранятся в холодильнике день-два. Я складываю их в пакет, и чтобы уменьшить доступ воздуха, пользуюсь вот таким нехитрым способом. При помощи обычной трубочки для коктейлей воздух из пакета удаляю. Сварить бульон совсем несложно. Овощи выкладываю в кастрюлю и заливаю водой. Также в овощной бульон очень часто добавляю стебли от зелени, например, от укропа и петрушки. Кстати, чтобы зелень сохранилась дольше, я обрезаю стебли и ставлю зелень в емкость с водой. Сверху накрываю пакетом и убираю в холодильник. А еще я часто укроп мою, тщательно обсушиваю, чтобы на нем совсем не было влаги. Обрываю зелень от стеблей, стебли также выкладываю в кастрюлю с бульоном, а зелень мелко шинкую ножом. Нарезанную зелень укропа выкладываю в стеклянную, хорошо закрывающуюся банку. Такой укроп хранится в холодильнике и прекрасно сохраняет свою свежесть и аромат до 2 недель. Итак, бульон после закипания варю 30 минут, после процеживаю и переливаю в подходящие емкости. Можно хранить в холодильнике, если сразу не используете, или заморозить. Рецепты с овощным бульоном уже есть на канале и, конечно же, будут еще. У вас часто после чаепития или застолья остается нарезанный лимон? У нас иногда бывает. И так как есть его совсем не хочется, можно использовать для приготовления льда. Дольки лимона и листья мяты выкладываю в форму для льда, заливаю водой и ставлю в морозилку до полного застывания. И чаще всего использую такой лед, чтобы быстро остудить домашний лимонад. Дети у меня виноград любят, но иногда небольшая гроздь может остаться. Тогда ягоды я обрываю и замораживаю. Замороженный виноград прекрасно подходит в качестве льда для охлаждения напитков. А еще я его часто использую, когда запекаю мясо на фруктово-овощной подушке, как, например, сегодня я готовила филе бедра индейки. В форму для запекания кладу любые овощи и фрукты, например, репчатый лук, чеснок, яблоко и замороженный виноград. Мясо присаливаю, запекаю в духовке, разогретой до 180 градусов, примерно 1,5 часа. Лучше форму закрыть фольгой. Овощи и фрукты в данном блюде мы не едим, но мясо получается просто невероятно ароматным, нежным и вкусным. В баночках с вареньем, джемом или арахисовой пастой на дне и стенках всегда что-то остается. Очень удобно в такой банке приготовить ленивую овсянку. В банку засыпаю овсяные хлопья длительной варки. Добавляю подсластитель и молоко. Банку закрываю и хорошенько встряхиваю, чтобы все остаточки арахисовой пасты соединились с моей ленивой овсянкой. Небольшими кусочками режу половину банана, овсянку закрываю крышкой и оставляю в холодильнике до утра. Ну а красок этой ароматной, вкусной и полезной овсянки добавить несколько ягод малины, у меня замороженная. Спелые бананы с темными пятнышками на кожице в нашей семье почему-то не котируются, но зато прекрасно подходят для приготовления домашнего мороженого. Бананы нарезаю небольшими шайбами и замораживаю, минимум часа 2. Замороженные бананы выкладываю в чашу блендера и довожу до однородного состояния. Такое мягкое мороженое можно есть сразу, а можно приготовить и хранить его в морозилке. Когда покупаю хлеб, сразу режу его на порции.
Часть хлеба буду хранить в холодильнике, а часть уберу в морозилку. В морозилке хлеб прекрасно хранится и всегда есть под рукой. Нужно лишь достать его, выложить на тканевую салфетку, прикрыть ею сверху и в течение часа разморозить при комнатной температуре. Кажется, что после размораживания хлеб будет мокрым и клеклым, но посмотрите, это совсем не так. Он такой же, как только что из магазина. Но бывает так, что даже в холодильнике хлеб зачерствел. Тогда я режу его на кусочки и измельчаю в крупную крошку в чаше блендера. Выкладываю хлебную крошку на противень и добавляю специи. Специи можно добавить любые по вкусу. У меня сегодня сушеный чеснок, сушеный лук и базилик. Добавляю совсем немного оливкового масла. Хлебную крошку перемешиваю и при 180 градусах подсушиваю ее примерно 10 минут. Такую крошку можно использовать как панировку или в салатах. Например, такой салат. На тарелку выкладываю рукколу. Можно использовать любой зеленый салат по вкусу. Авокадо режу ломтиками и сбрызгиваю соком лимона. Добавляю зеленое яблочко, тоже сбрызгиваю его лимонным соком. Салат у меня сегодня будет очень зеленым, поэтому в него еще идут нарезанные свежие огурцы, зеленый горошек. У меня был замороженный, я его предварительно немного отварила. Авокадо посыпаю черным молотым перцем и к салату добавляю ранее приготовленную хлебную крошку. И, конечно же, именно в этот салат я добавлю свою микрозелень, выращенную в скорлупе. Сверху салат спрыскиваю оливковым маслом. После приготовления сока остается жмых, который обычно все выбрасывают. Но, например, морковный жмых можно использовать в выпечке, в супах, в котлетах. Я хочу вам показать более интересный вариант. И приготовлю из него овощные роллы. Стандартный лист нори я немного уменьшила, убрала 1/4 часть. На шершавую сторону выкладываю морковный жмых. Промазываю небольшим количеством васаби, кладу кусочки огурца и авокадо, сворачиваю ролл. Вы не поверите, но это не только ярко, но и очень-очень вкусно. Надеюсь, видео было вам полезным и до новых встреч!